Каждый год с приходом зимы беспризорные кошки начинают свою борьбу за выживание. Городская среда не подходит кошкам. Слишком много опасностей в виде собак, автомобилей, плюс разного рода инфекции. Увы, мало кто из родившихся летом-осенью способен пережить зиму. Гарантированно выжить уличная кошка может только благодаря человеку. Настоящим спасением для замерзающих хвостиков стали вот такие деревянные домики. Это, конечно, не замки, но в мороз для кошек практически 5-звездочная гостиница. Питание с доставкой на дом, лежанка, которая удерживает тепло, и обслуживание номеров. Кошки зимой будут в тепле. Домики хорошие, утепленные, благоустроенные. Теперь таких деревянных домов в Карабулаке будет около 10. Расставляют в разных частях города, в местах скопления четырехлапых. Это скверы, дворы, а также продуктовые магазины. Ставят сразу по 2. Тут же устанавливают миски с едой, чтобы завлечь усатых новоселов. Вот так, вот так. Идея кошкиных домов принадлежит Фатиме Сокаловой и ее благотворительному фонду Loving Home Inc. Цель этой инициативы – привлечь внимание к проблеме помощи бездомным животным. Благодаря фонду удалось пристроить более 700 животных. А в рамках акции «Твори добро» за 2 года в разных уголках республики сотни кошек обрели собственные домики. Акция «Подари добро» у нас существует уже на протяжении 2 лет. Мы уже расставили по всей республике более 60 домиков. Это дает возможность животным в холодное время укрыться, найти теплый уголок. И жители домов в то же время могут их подкармливать. То есть нет проблем с тем, что они заходят в подъезды, у них уже есть свой угол. Всех цветов, возрастов и размеров. Кого-то оставили зимовать забывчивые хозяева, а других привезли и выкинули за ненадобностью. А некоторые и вовсе родились на улице. И неизвестно, пережили бы эти морозы карабулакские усатые, если бы не волонтеры. Как говорят местные власти, в городе около 200 бездомных кошек. По созданию условий для проживания, если так сказать, бездомных животных, такой инициативы не было. Это впервые в городе Карабулак реализуется такая инициатива. И со стороны жителей, которые с любовью относятся и к кошкам, и собакам, и вообще к безнадзорным животным, тоже эту инициативу очень сильно поддержали. И есть люди, которые будут именно по этим точкам и этих кошек и подкармливать будут, и устанавливать им еду и так далее. Эти деревянные дома простоят в отведенных для них местах до весны. После волонтеры заберут их на ремонт, чтобы снова вернуть уже следующей зимой. Тамара Хашагульгова, Адам Далаков, Новости 24.